Кухня полностью оборудована. Есть даже мусоропровод-автомат. Очень удобно. В общем, поставите сюда ведро, и все будет автоматически падать туда. Придумают же. А здесь огромный шкаф. Закрой шкаф. Дадут пошпать. Они просто приглядывают за квартирой. Но когда вы переедете, они уйдут. А где отопление? Отопление внизу. Внизу? Да, внизу. Это очень удобно. Вот люк.